Всем привет! В этом видео я покажу, как заменить термостат на холодильнике фирмы Атлант. У нас есть такой двухкамерный, двухкомпрессионный холодильник фирмы Атлант. И он с недавнего времени перестал работать. Вернее, перестала работать холодильная камера. Видно, что при открытии никаких признаков жизни нет. Работать не хочет. Включаем розетку. Включается свет, а в холодильной камере плюсовая температура. То есть компрессор, который отвечает за холодильную камеру, не включается. Будем решать проблему. В первую очередь при такой поломке необходимо проверить работу термостата. Для этого отключаем холодильник из сети. И необходимо добраться до термостата. Термостат находится в верхней части. Здесь два термостата для морозильной камеры и для холодильной. Для того, чтобы до них добраться, необходимо снять вот эту переднюю крышку. Берем крестообразную отвертку, откручиваем дверь. И откручиваем два шурупа по бокам вот этой крышки. И после этого снимаем крышку на себя вперед. Вот таким образом. Крышка эта довольно простая, ничем больше не прикручена. Как видите, здесь два термостата. Один отвечает за холодильную камеру, один за морозильную. Необходимо проверить этот термостат, который отвечает за холодильную камеру. Для этого подключаем мультиметр на прозвонку или на проверку сопротивления. Необходимо проверить, как замыкаются эти два контакта. Обычно это коричневый и черный контакт. Они отвечают за работу компрессора. Подключаем двум контактам. Видим, что контакта нет. Значит, компрессор включаться не будет. При нормальном режиме они должны соединиться, и после этого все будет работать в холодильнике. Сейчас посмотрим, какая проблема в этом термостате. Для того, чтобы снять этот термостат, в первую очередь необходимо запомнить эти контакты, какие провода к каким подходят. У меня к верхним двум проводам подходит черный провод и коричневые двойные с черной фишкой. Сбоку зеленая фишка и внизу коричневый провод с белой фишкой. Теперь необходимо снять вот этот рычажок. Необходимо установить это колесико на первый режим. Смотрим снизу. Затем необходимо слегка отжать вот этот фиксатор. И после этого вытягивать шток. Очень осторожно, чтобы не поломать. Я слегка отжимаю вот этот язычок с помощью плоской отвертки и вынимаем шток из своего места. После этого можно приступить к демонтажу термостата. С помощью плоскогубцев или небольшого ключа откручиваем вот эту гайку, которая держит термостат на корпусе холодильника. И после этого поднимаем его вверх. Видно, что трубка термостата, сифон уходит внутрь. Необходимо ее вынуть. Для этого придется разобраться с верхней крышкой. Для того, чтобы добраться до этой трубки, которая находится внутри, необходимо открутить два боковых шурупа и снять верхнюю крышку. Откручиваем также крестообразной отверткой. После этого по-правильному снять всю верхнюю часть, открутить вот этот болт, болты, которые крепят дверцу, и все шурупы, которые крепят эту панель.
Но я этого делать не буду, а как один дядя пользуюсь обычной консервной банкой или вот таким вот упором в виде крема. Приподнимаем эту крышку и вставляем туда вот эту баночку для удобства работы. Вот таким образом. После этого можно добраться до вот этой вот трубочки, сифона. Здесь есть небольшое количество какого-то герметика или пластилина. И трубка просто-напросто вставляется внутрь, в корпус холодильной камеры. Я ее сейчас просто вытяну со своего корпуса. Здесь довольно длинный участок. Затем я его замерю, это расстояние от пластилина до вот этой вот части последней. И буду ориентироваться, на какую длину необходимо ставить эту трубку внутрь. После этого замерю расстояние, которое необходимо будет ввести внутрь морозильной камеры. Здесь 50 сантиметров. И после этого вынимаем трубку сифона из корпуса. Делаем все осторожно, чтобы не повредить проводку. Для того, чтобы проверить контактную группу термостата, необходимо взять плоскую отвертку, поддеть вот эту верхнюю пластмассовую часть с двух сторон. И здесь есть доступ, сразу появится доступ до контактной группы. Как видите, контактная группа здесь полностью выгорела. Все черное. То есть этот термостат уже ремонту не подлежит. Необходимо его заменить. Для замены я купил новый термостат. Он имеет такой внешний вид, даже с ручкой, которая мне в данный момент не пригодится. Мы ее снимем. Марка этого термостата там 133.1М. Модель не редкая, поэтому вы легко такой найдете в магазине запчастей. После этого мы очень осторожно разровняем вот эту трубку сифона для того, чтобы установить все на свое место. Она должна быть в данном случае прямая. Я сделаю ее почти прямой. После этого мы вставляем на свое место сифонную трубку и вводим ее в холодильную камеру с той стороны. Для удобства я отмерю на ней 50 сантиметров и нарисую маркером маленькую полоску. Приступим к ее заправке внутрь холодильной камеры. Вставляем до упора и слегка ее загнем, чтобы она лежала на своем месте. Под крышкой, без загибов и переломов. Видите, я купил на замену такое же реле, но у него вместо 4 контактов 3. Будем его усовершенствовать. Этот контакт отвечает за освещение в холодильнике и за режим размораживания. Я его запараллелю на постоянное питание. Для того, чтобы 2 контакта закоротить, я воспользовался изолентой и просто его закоротил, сделал одну общую цепь черного и коричневого провода. Теперь они будут работать в паре. Единственное, что может не работать режим разморозки, но мы будем вытягивать с розетки холодильник. После этого подсоединяем все контакты до выводов. Один белый не подключаюсь, потому что они запараллелены. Не забываем подключить землю до своего контакта. И ставим на свое место термостат. Ослабляем гайку крепления. Опускаем его на место. И прикручиваем. Хорошо затягиваем эту гайку, больше плоскогубцев.
После этого устанавливаем переключатель на первый режим и вставляем в него рычажок до упора, до фиксации. Проверяем работу колесика, включение температуры, и можно собирать все в обратном порядке. Убираем подставку под клемма и опускаем вниз крышку до фиксации. Прикручиваем шурупами. И ставим на свое место крышку. И прикручиваем нижние болты. После этого включим холодильник и проверим, как он работает. Компрессоры начали работать. Компрессор холодильника и компрессор морозильной камеры. Осталось немножко подождать, чтобы проверить, как будет охлаждаться поверхность, когда они выключатся. В данный момент работают индикаторы пониженной температуры. Свет работает в холодильнике. И будем следить за его работой. Вы посмотрели видео о том, как заменить термостат на холодильнике, если он не включается. Пишите свои замечания, комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Будьте с нами. Всем пока.